Вы несколько раз за ночь встаете по малой нужде? Это видео для вас. Оно главным образом для мужчин, хотя к женщинам это тоже применимо. Можно пропустить ту часть, где я говорю о простате. Первое, что вам нужно понять, это механизм данного расстройства. Его очень легко исправить. Вам незачем вставать по нескольку раз за ночь, это совершенно не нужно. Если вы сделаете то, что я покажу, вы сможете спать всю ночь, и вам вообще не придется вставать. Итак, механизм. Дело в том, что мочевой пузырь окружен гладкой мускулатурой. Там есть мышца, которая сокращается и расслабляется. Данная проблема связана с тем, что вы не можете избавиться от всей мочи. Тонус. Мышечный тонус мочевого пузыря не дает ему полностью сокращаться, чтобы избавиться от всей мочи. Он сокращается частично, и часть мочи остается в пузыре. И через час или два она вновь активирует датчик, который заставляет вас вставать и избавляться от этого остатка. Это повторяется снова и снова. И проблема тут на самом деле не в мышце. Проблема в нерве, который связан с этой мышцей. Это проблема симпатической нервной системы. Ненадолго отвлечемся, это важно. Симпатическая нервная система регулирует ответ на стресс «бей или беги», а парасимпатическая нервная система занимается отдыхом и пищеварением. Когда вы отдыхаете, вы под контролем парасимпатического отдела, а гладкая мускулатура, производящая сокращение мочевого пузыря, подчинена парасимпатическому отделу. Поясню, зачем я об этом говорил. Вы можете подумать, что сокращением этой мышцы управляет симпатический отдел. Но это не так. Она подчиняется парасимпатическому отделу. При мочеиспускании невозможно находиться в напряжении или в стрессе. Это было бы довольно трудно. Нужно быть полностью расслабленным и спокойным, чтобы выпускать мочу из мочевого пузыря. Когда мочевой пузырь наполняется и у него нормальный тонус, то он под контролем симпатического отдела. А для мочевого пузыря, когда симпатический отдел слишком активен, он уже не может сокращаться. Мы не можем полностью его сжать и опорожнить. Так что проблема состоит в доминировании симпатического отдела и вызывает ее избыток инсулина. Инсулин возбуждает симпатический отдел нервной системы, активирует его. В этом и причина проблем с мочеиспусканием. Инсулин увеличивает простату. Очень часто люди думают, что проблему вызывает само увеличение простаты. Это не так, потому что часто, когда у мужчины удаляют простату, проблема с мочевым пузырем остается. Простата может быть частью проблемы, ведь она находится прямо под мочевым пузырем, и при увеличении она может перекрывать этот канал, через который, собственно, и выходит моча. Одним из лекарств, которые применяются, чтобы справиться с данной проблемой, являются альфа-адреноблокаторы. Они воздействуют на симпатический отдел нервной системы. Если у вас есть эти симптомы, затрудненное или напряженное мочеиспускание, неполное опорожнение мочевого пузыря или подтекание мочи, то вам необходимо снизить инсулин. Что приводит к высокому инсулину? Инсулинорезистентность. Это нужно объяснить. Попробую объяснить простыми словами. Инсулин — это гормон, снижающий сахар в крови. Инсулин соединяется с рецептором в клетке. Организму не нравится высокий уровень инсулина, ему нравится нормальный уровень. Если какое-то время инсулина слишком много, организм будет защищаться, блокируя эти рецепторы и сопротивляясь инсулину. Инсулинорезистентность — это механизм защиты от избыточного количества инсулина. Проблема тут вот в чем. Внутри этой клетки есть датчик. Если он определяет, что инсулин низкий, он посылает сигнал поджелудочной железе, приказывая ей произвести еще инсулина. При инсулинорезистентности у вас в 5-7 раз больше инсулина, чем у обычного человека. И весь лишний инсулин приведет к той самой проблеме — к потере тонуса мочевого пузыря, к увеличению простаты. Теперь вопрос в том, что же с этим делать. Инсулин можно снизить, ограничив потребление сахаров и других углеводов. Если вы в течение дня едите конфеты, если вы едите попкорн, сладости, исключите все это.
Внизу есть ссылка, по которой я настоятельно советую перейти, чтобы узнать, как это делается. Это называется здоровая кето. Но что еще важнее, это голодание. Интервальное голодание. Почему? Потому что голодание снижает влияние симпатической нервной системы. Оно избавляет от симпатического доминирования. Это очень мощное средство. Честно говоря, вряд ли одного снижения углеводов достаточно для решения проблемы, но сочетание обоих приемов подействует. Но, конечно, не надо интервально голодать без снижения углеводов. Нужно и то, и другое. Как надо голодать? Очень просто. Не ешьте, если не голодны. Если утром не хотите есть, не ешьте. Обычно люди утром завтракают, считая это самым важным приемом пищи. Это ложная информация. Утром постарайтесь продержаться без еды как можно дольше. Не голодны, не ешьте. Большинство людей, как правило, могут, когда они только начинают, то первый раз едят, скажем, в 11 утра. Вот ваш первый прием пищи. В видео по ссылке я расскажу, что именно надо есть, так что посмотрите. И там можно скачать нужные материалы. Поешьте первый раз. Затем продержитесь до 6-7 часов вечера и поешьте второй раз. То есть вы едите 2 раза за день. Главное не перекусывать. Перекусывать нельзя. Почему? Потому что каждый раз, когда вы едите, повышается инсулин. То есть дело не только в углеводах, но и в том, как часто вы едите. Это первый шаг. Делайте так несколько дней или неделю. Затем переходите ко второму этапу, в ходе которого отодвигайте первый прием пищи на как можно более позднее время. Примерно до половины 4 или даже до 4. Это будет идеальный сценарий, когда вы первый раз едите в 3:30-4. В самом начале вы будете думать: «Боже, я ем меньше, я же умру с голоду», и все такое. Все через это проходят, ничего страшного. Есть можно сразу много, ведь дело не в калориях. Поешьте в первый раз, а затем ко второму разу. Вы, возможно, не будете голодны, но в первые пару дней поешьте второй раз несколько часов спустя. То есть вы едите дважды, и на этом все. Когда вы обильно поедите в более позднее время, до конца дня вы уже не проголодаетесь. Было бы здорово, если бы вы после этого ели всего 1 раз в день. Ведь так вы решите не только проблему с мочевым пузырем, но также избавитесь от лишнего жира на животе. Было бы супер. Но некоторые люди, да, в это трудно поверить, имеют привычку перекусывать вечером. Им необходимо что-то съесть вечером. Таким людям я предлагаю поесть первый раз в 3:30-4. Хорошенько поесть. А второй прием пищи превратить в перекус. Фисташки. Не попкорн, а фисташки. Пусть это будет вторым приемом пищи. Поешьте их немного, пусть даже в 7-8 вечера, то есть вы едите, по сути, 1,5 раза в день. Это и будет вашим режимом питания. Так вы не будете чувствовать, что вы чего-то лишаетесь, и вам будет значительно легче. В идеале лучше так не делать, но если уж без этого никак, допустим, вы поели в 9 вечера, и потом голодаете все время до 3:30-4 часов следующего дня. Вот как решается эта проблема. Попробуйте это 2 недели и посмотрите, что будет. Напишите в комментариях о прогрессе, и спасибо за просмотр. Если вам понравилось это видео, поделитесь им с тем, кому оно может быть полезно.